Привет. Привет. Как ты думаешь, почему люди храпят во сне? У людей в горле есть занавеска, которая называется мягкое небо. Когда мы не спим, это мягкое небо в напряжении. Воздух спокойно проходит. А когда мы спим, мягкое небо расслабляется. И уже воздуху тяжело пройти через маленькие щели. И когда воздух проходит через эти маленькие щели, оно и создает звук храпа. Спасибо тебе, умница.